В эфире? Да. Там уже кто-то что-то написал. Скажи что-нибудь позднее. Так, добрый вечер. Открой мне тогда здесь эфир, я не могу открыть. Зайди сюда. Зашла. Но его нет. А, все. Небольшой шум есть, но не мешает. Шум от чего? Не знаю, от шума. Так, вижу. Ира все-таки не ушла, да, спать? Жанна, Лейла, привет, привет, друзья. Добрый вечер. Сначала поздороваюсь так. Добрый вечер, мои дорогие друзья. Я вас всех приветствую. И мы решили сегодня сделать прямой эфир в честь того, что нас уже 50 тысяч. Я вам всем безмерно, безмерно благодарна. Я вас всех люблю, уважаю и ценю. Спасибо вам огромное. Ну а дальше уже будем по ходу поступления. Так, Ирина Бондаренко, добрый вечер, милые подписчики, друзья канала «Как-то так у Лейлы». Всем желаю приятного просмотра и интересного общения. Спасибо, Ирочка, и иди спать, пожалуйста. Галина, добрый вечер всем подписчикам канала. Капучино, привет всем. Анна, здравствуйте, Лейла, огромное вам спасибо за рецепт теста. Стала делать только так. Спасибо. Ева Акиева, Сердик, Хел Сердик, добрый вечер. Галина Рубальченко, привет, Лейлушка, приятно тебя видеть. Спасибо, Галечка, тебе тоже. Мне тебя тоже приятно, можно видеть, сказать не могу, но знать, что ты со мной. Галина Рубальченко, друзья, это моя Галя с Майами, которая постоянно присылает моим детям посылку, ну, моим детям и мне посылки. Огромное спасибо, что зашли. Так, Роза, здоровья вам, спасибо и вам тоже. Так, Манлена, здравствуйте, Лейла, приятно видеть. Спасибо вам, девочки, спасибо. Галина, Лейла, от всей души поздравляю с новым уровнем подписчиков. Спасибо. Так, Анжелика Турцевич, всем привет, добрый вечер, Лейла и подписчики. Спасибо, Анжелика, огромное спасибо. Девочки, это пока в основном тут все-таки девочки мои из нашей группы. Спасибо вам за поддержку, девчонки. Так, добрый вечер. Раиса Ларсанова, Сердик Хел Халила, Хел Сердик Раиса. Ирина, так, поздравляю Ибрагима с прошедшим юбилеем. Алия Алиева, добро пожаловать всем, друзья. Айша Буздик Хейл, в прямом эфире вы выглядите лучше, чем обычно. Спасибо, Айша. Ламия, наверное, я правильно прочитала? Или Ламия, наверное. Добрый вечер всем. Добрый вечер, друзья. Я вам безмерно всем благодарна, что зашли ко мне. Кристина, здравствуйте, Лила. Подписалась на вас, когда было 16 тысяч подписчиков. Поздравляю. И все-таки скажите, как полное имя Аишки? Аиша. Галина Ибрагим с прошедшим днем рождения. Спасибо, девочки. Так, Галина, добрый вечер, Лейла и твои подружки. Привет из Германии. Привет, Галина, привет. Спасибо вам, что зашли. Так, Лида. Здоровья и счастья, Лейла, вам и всем вашим близким. Спасибо огромное. Вам тоже и здоровья, и счастья, и всего хорошего, друзья. Мария Руденко. Дорогая Лейла, здравствуйте. Рада, что попала на эфир. Привет вам из Сибири. Спасибо огромное. Спасибо. Так, Борс, спасибо за рецепт теста. Не за что. Пользуйтесь на здоровье, ешьте на здоровье. Бачаева Марина. О, Лейла, Сибирь приветствует вас. Спасибо огромное, девочки. Спасибо. Я надеюсь, у вас у всех все хорошо. Напишите, как у вас дела, чем вы там заняты, какая у вас погода. Давайте будем о чем-то интересном с вами общаться. Так, Галина. Роза, добрый вечер. Удалила. Галина, Лейла, какой чудесный платок, очень подходит к твоему платью. Спасибо, Галь. Хадишат Индиева, Лейла Сердик, Хел Сердик. Так, Индиева. Замужем за Индиевых или сама Индиева? Гульфира Жаукенова. Здравствуйте, Лейла и милые девочки. Очень рада вас всех видеть. Я вас тоже рада видеть, можно сказать, да, Гульфира? Светлана Ефремова. Здравствуйте, Лейла. Привет из Минска. Смотрю вас с удовольствием.
Здравствуйте, Светлана. Я очень рада, что вы со мной, что вам нравится, что вы в действительности поддерживаете меня очень и что ждете моих роликов. Александра Есеева. Лейла, вы женщина с большой буквы. Спасибо большое, Александра. Так, Фируза Каримова. Привет из Ташкента. О, Фируза, привет, привет. Привет солнечному Ташкенту от нашей Ингушетии. Так, Наджия Юнусова. Здравствуйте, Лилочка. Рада вас видеть в эфире Ташкент. Еще одна из Ташкента. Я тоже вас всех, девочки, рада видеть. Так, Лида, Лейла. Все время хочу узнать, как окончилась история с поисками отца девочки. Если можно, ответьте, меня эта тема волнует. Никто не откликнулся, Лида, к сожалению. Так и стоит. Бачаева Марина, Омск, погода ужасная, прохладно, даже простыла чуток. У нас 3 дня было, Марина, очень холодно, но сегодня такая комфортная, хорошая погода была, прям солнышко, но и не жарко, как раньше. Елена, добрый вечер, уважаемая Лейла, хвала Всевышнему, мира и благоденствия вам всем, вашим близким, милым внукам, уважаемой маме, пожалуйста, ее в эфир соскучилась по ней. Ну, не сегодня, просто мама не сообразит, что и как, а как-нибудь мы все-таки с ней будем в эфире. Ирина Бондаренко, я только хотела про платок написать, что очень идет Леля, а Галинка опередила. Спасибо, Галя, спасибо, Ира. Спасибо вам обоим. Так, Инка Асия, Седик Халхалила. Дал Седик Хахиоля Асия, я слышала, что зашла. Галина, у нас сегодня потеплело, несколько часов провели на улице, хоть согрелись. Ламия, Лейла, как мама, когда мы ее увидим? Скоро. Мама нормально, хорошо. Пока просто она все уходит к себе в комнату, но у нас еще ремонт не завершен. Инка Асия, Ася, приветствую всех. Ирина Тимофеева, Омск с уважением. Спасибо, Ирина. Так, Галина, Иринка, у Галинки моторчик у Карлсона одолжила. Роза в России дождь. Мария Руденко, у нас на севере очень холодно, дожди по утрам уже заморозки. Да, там уже заморозки, конечно. Да, Лида, у нас все лето была жара, сегодня сильный дождь. Так, Марлена, Лейла, как продвигается ремонт? Расскажите. Ремонт, у нас немножко небольшая нестыковка с моими рабочими была вчера. Вроде бы они говорят, что все, они ремонт завершили. Захожу, а стены такие шероховатые, где ямочки, где разводы. Я говорю, а это что такое? Он говорит, еще один слой нужно положить, чтобы было вот как вы хотите красиво. Я говорю, а мы разве не об этом говорили, когда договаривались? Он говорит, нет. Я говорю, как нет? Я говорю, я позвала вас, показала вам объем работы, сказала, что нужно сделать ремонт, чтобы было красиво. И сказала, чтобы они мне озвучили сумму, во сколько это мне обойдется. Они мне озвучили, ну, сказали, плюс-минус там будет до 3 до 4 тысяч, плюс-минус, неизвестно, сколько там за материал. Я говорю, хорошо. Они назвали сумму, я согласилась. Вчера уже они говорят, что мы вот все почти завершили. Я говорю, а это как? А это, говорит, еще один слой нужно наложить на стены. Я говорю, а разве в договоре этого не было? Он говорит, нет, не было. Короче, друг другу что-то доказывали, так не доказали, но еще все-таки надо слой наложить на стены еще раз, пройтись этой шпаклевкой, чтобы были более, шероховатости все убрать. Обои там я клеить не буду, поэтому еще несколько дней надо. Обещал сегодня прийти, опять не пришел. Затянули они, конечно, мне очень ремонт, но делать нечего. Зухра, добрый вечер, всем, Лейла, поздравляю с 50 тысячами на старте, 100 тысяч ролики очень интересные, познавательные, много учат, спасибо тебе за все. Спасибо, Зухра, большое. Дежурный Седик Халхалила, дал Седик Юльха, слушал, что зашел к нам. Ислам Седик Халхалила, дал Седик Юльха. Диария слушан, собосл бешри хадж диахка сук хаджиш. Ирина Григорьевна, добрый вечер, здоровья вам и всех благ, очень позитивный у вас блог, как бальзам на душу. Так, если что, друзья, извините, я поприветствовала на родном языке своих братьев, можно сказать, братьев по вере и своих родных, можно сказать, да. Так, дочь Аздоева прислала много чего, смайликов, сердечек.
Лида, вот с такими работниками надо письменно заключать договора. Да, Лида, наверное. Ну, я просто, честно сказать, я просто их не поняла. Но еще хочу завтра с ним еще доработать это все. Новейший пользователь. Здравствуйте, Лила. Привет вам из Украины. Благ, здоровья вам и вашей семье. А главное, мира вам. Спасибо. Вам тоже мира. Я от души желаю. Так, Света Дубровская. Здравствуйте, Лила, наша трудяшка. Здоровья вам и вашим родным. Спасибо, Света, большое. Вам тоже здоровья всем. Так, Жанна, Лила, как ваши дела? Как себя чувствуете? Нормально. Хорошо, по идее, хорошо. Эти 3 дня, правда, немножко замерзала, но ничего. То было очень жарко, я не могла переносить жару, то эти 3 дня были такие холодные. Но сегодня прям такая комфортная, хорошая погода. Сегодня засолкой занималась, аджику делала, помидоры солила. Так, Галина Сунавлева, дорогая, смотрю тебя каждый ролик, все очень нравится. Здоровья вам и всех благ. Спасибо. Арлтан, горячий привет из Калмыкии. Смотрим. Спасибо большое. В принципе, у меня почти все, кто сейчас в эфире, постоянные мои подписчики, которые пишут мне комментарии. Огромное, огромное вам спасибо, друзья. Так, Галина, Лила, какое у тебя потрясающее терпение. Пусть ремонт поскорее закончится. А что делать? Так надо. Лейла, добрый вечер. Привет из Москвы. Как чувствует себя Танзила? Когда уже вместе соберетесь? Танзила, ну, в принципе, намного лучше себя, конечно, чувствует, но ей еще нужно долгое лечение. Она пока на таблетках. И, скорее всего, квота у нее на апрель месяц. Надеемся, она до этого дотянет, что сможет поехать. Лузан Цакуева, добрый вечер, Лейла. Добрый вечер. Так, Лейла, мальчики собрались жениться или нет? Собрались. Наверное, собрались. Ну, в принципе, старший уже собирается, да. Дал нам добро, а тут вот ищем девушку, посмотрим. Асель, Ингушетия, добрый вечер. Каждый день жду новое видео. Спасибо, Асель. Так, друзья, если что, задавайте вопросы, которые вам интересны. У меня... Я очень мало отвечаю на комментарии. Вы меня все, конечно, извините. Если что вас интересует, то, что я не ответила под роликами, задавайте вопросы, чтобы я сейчас в прямом эфире ответила. Так, Ирина Гаврюшкина. Добрый вечер, Лилочки, все зрители. Добрый вечер, Ирина. Я рада тебя видеть у себя. Как у вас там дела? Ох, и Павел Немоляев, добрый вечер. Поздравляю с 50 тысячами, горжусь вашими результатами, вы большая молодец. Классный платок. Спасибо, Павел, что зашли. Спасибо вам огромное. Как у вас дела там? Я очень рада, что вы ко мне зашли. Ирина Гаврюшкина, у нас холодно. Жанна, Лейла, я каждый день жду ваших роликов. Я стараюсь, девочки, стараюсь, но сами понимаете, осень это вообще такая пора, что просто не успеваю. Ольга, да еще и заказы эти у меня вообще выбивают из колеи. Ольга Ялюшева, наверное, да? Лела, не вы должны искать невеста, ваш сын. Ну вот я и имею в виду, что мы ищем, сын ищет, мы ищем. Кока Ярагиева, по-моему, да? Лела Маршал, здоровья, удачи вашей дружной семье. Привет всем, спасибо. Ира, Павел тоже тут отличный блогер. Да, Павел отличный блогер. Людмила Гусева, добрый вечер, Лила. Скажите, пожалуйста, вы горький перец делаете на зиму? Если да, подскажите. Горький перец делаю. Ну как, я не горький делала, а цесарку делала. Сейчас так подсказать не вариант. Может быть, я покажу вам в ролике, постараюсь, если найду цесарку. У нас на рынке ее просто нет. Цесарка это такой не горький перец в виде как горького перца. Вот туда добавляю горький. А вообще-то вот пробланшировать его в воде, сначала вилочками проткнуть дырочки на них, пробланшировать, и потом, как обычные помидоры, огурцы, как мы солим, вот так вот я солю его, больше ничего не делаю. Так.
Татьяна, Леночка, дорогая, привет, приятно слышать и видеть тебя. Людмила Гусева, добрый вечер, Лила, скажите, пожалуйста, так, это все, это зиму. Так, короче говоря, как-нибудь покажу, по-любому, постараюсь. Хоть несколько баночек, но сделаю. Так надо, смотрим ваши ролики, комментарии пишем всегда, все нравится, все интересно, канал растет, уже как-то не представляем вечера без вас, смотрю и готовлю параллельно. Спасибо большое, я вижу всегда, так надо, ваши комментарии. Девочки, только простите меня, что я не всем отвечаю, в принципе, немногим даже отвечаю. Так, Sunlife, Лейла, дорогая, привет, поздравляю с 50 тысячами подписчиков. Спасибо большое. Павел, ролики смотрю не все, но на стриме грех не выразить мое почтение. Спасибо огромное, Павел. Я тоже в последнее время мало захожу к вам на канал, но ничего, я это догоню потом попозже, когда уже будет попрохладнее. Мне нравятся ваши ролики очень. Так, Ирина пишет, Ибрагим, с днем рождения тебя, спасибо. Роза, смотрю вас с удовольствием. Спасибо. Асель, очень нравится смотреть, как вы делаете заказы. Спасибо, Асель. Людмила Гусева, спасибо. Дежурный. Желаю всем приятного вечера. Спасибо, что зашли. Валентина Риттер, добрый вечер. И все, кто в чате. Добрый вечер, Валюша. Валюша моя уже, можно сказать, моя сестренка, друзья. Галина тоже, Ирина тоже. Кто у меня еще там был из сестренок? Анжелика. Так, Жанна, поздравляю Ибрагима с днем рождения, молодец, ты хороший сын, спасибо. Девочки, если что, не обижайтесь, что я назвала именно их подружками, вы все у меня в подругах, просто мы с ними практически в день, наверное, по несколько раз общаемся и более тесно общаемся. Так, Ирина, Блела, тебя в комментариях часто спрашивают про цены на твою продукцию, но я сегодня, Ира, ответила некоторым, кто меня спрашивал. Так, Валя, Лейла, поздравляю, спасибо. Ламия, а где Белочка? Что-то ее давно не слышно. Белочка подтянется чуть-чуть попозже. Бачаева Марина, Лейла мне сегодня видео показала, что пицца с фольгой ушла к клиенту. Переживаю, как будто сама делаю. Нет, не было там фольги, она, вытащила я ее. Sunlife, с днем рождения, Ибрагим Хадик Кантву, маме, будь счастлив, братишка. Спасибо большое. Оттуда уже отзыв пришел, все понравилось, поэтому все нормально. Надежда Провидохина, Лейла, здравствуйте, очень люблю ваши ролики, поздравляю с днем рождения Ибрагима, пусть будет счастлив. Спасибо, Надежда, спасибо огромное. Вам тоже, друзья, всем счастья, всем мира, всем здоровья. Так, Ира, я люблю очень, когда рассказывать про свои обычаи. Так надо. Ибрагим, с днем рождения, но главное, Лейла, вас с днем рождения сына. Это праздник мамы в первую очередь. Да, спасибо вам большое. Вы бы еще знали бы, как мы ждали его рождения. Лейла, по-моему, Сыроева, да. Вы большая работяга, из простой рутины вы делаете интересные ролики. Спасибо большое. У нас 160 даже. Так, Жанна, Лейла, ваш девять, что с вами живет, не женится? Нет, Жанна, он не женится. Я не могу сейчас просто это озвучить. Лариса, добрый вечер, золотая наша Лейла. Спасибо. Так, сейчас звучит азан.
Нет, нет, не зависли. У нас звучит азан, простите, друзья. Так, все, теперь продолжим. Так. Так, надо, скажите, как ждали рождения Ибрагима? У меня 2 сына, нам интересно как раз повод сегодня. Так, то же самое говорит Ира, сейчас чуть-чуть попозже. Жанна, извините, пожалуйста, не за что извиняться. Таня, Камиля, здравствуйте, Лела, я все о слоеном тесте, надеюсь, что не забыли. Не забыла. Зухра, Ибрагим, поздравляю с днем рождения. Дежурный ищет Асю. Аман, Лена, зависли, нет. Так, Фатима Амарова. Здравствуйте, Лела. Очень люблю ваше видео. Здоровья вашей маме и вам. Хотелось бы узнать, как вы принимаете заказы. Сейчас чуть-чуть попозже объясню. Лейлочка, как ваша мама? Алхамдулилла, мама хорошо. Лунный кот. Хорошие ролики. Подсел на ваше видео. Ибрагимов в честь дня рождения. Дай бог всего, чего не хватает. И пускай заберет то, что мешает жить. А вам спорены в делах. Спасибо. Майя Бондарчук. Всем добрый вечер. Лейла, с днем рождения сына. Здоровья вам, всем, кто смотрит. Спасибо. Ставим лайки. Галина. Котов, похоже, несправедливо обидели к эфиру не под... Котов, похоже, несправедливо обидели, к эфиру не подпускают. Так, Марлена, простите, нам просто не слышно. Дежурный, не знаю, кто такой Ибрагим, но поздравляю, тезка от души, азан слышно хорошо. Так, Ибрагим, это мой сын, админ моего канала, Ибрагим. Так, Наталья Егорова, добрый вечер, Лила. Скажите, пожалуйста, почему в вашей семье по-разному повязаны платки? Вы и ваша младшая дочь один вариант, а ваша мамочка и старшая дочь другой вариант. Так, тоже скажу. Светлана, добрый вечер. Лейла, добрый вечер. Так, Валентина, дорогие друзья, не забываем ставить лайки. Людмила Михайловна, спасибо, Лейла, за ваш труд. Очень потрясло видео про ифтар у родственников, особенно танец мужчин, очень понравилось. Но, Людмила, это просто не танец, конечно. Но это такая молитва. Зикр называется у нас. Или маулит. Если я не помню, что там было, скорее всего, молит. Так, значит, что меня спрашивали, чтобы я ответила? Про платки. Так, Алла Родичева, добрый вечер, Лила Ибрагима уже поздравляла с днем рождения, как здоровье твоей сестры. Добрый вечер, Алла. Алла тоже постоянная моя комментаторша, спасибо вам большое. Ну, у сестры все время еще ходит к врачу. Ну, алхамдулилла, будем надеяться, что будет лучше, по крайней мере, не хуже, но постоянно неделю 1-2 раза ходит к врачу, несколько раз еще откачивали ей воду с легких, но никак она не оклемается от этой болезни, не знаю. Но так ничего, на ходу, все нормально, буквально полчаса тому назад говорили, перезванивались. Так, Роза, лайк вам, спасибо. Фатима Амарова про заказы спрашивал. Ага, заказы я принимаю. Мы у дочки моей, я уже давно не веду в Инстаграм страничку, когда у меня была страничка Инстаграма еще как-то на моей страничке, но в основном заказы принимает моя дочь Танзила. У нее страница в Инстаграме, она принимает заказы, и уже мы как-то распределяем, то какие-то она делает заказы, какие-то я делаю заказы. Когда она нездорова, вообще не может делать заказы, заказы делаю полностью я. Но вот после вот последней ее болезни, более сложные, ну как сложные, более заказы, в которых нужно там поднимать что-то в холодной воде или мясом как-то возиться, делаю я. Более простенькие делает она, потому что все-таки не хотим терять клиентов,
Сами понимаете, сейчас жизнь такая, что деньги всем нужны. Как-то так. И сейчас у меня появились, нет-нет, да некоторые клиенты, которые из Ютуба мне уже, вот мои ютуберские, мои подписчики, клиенты на свадьбу особенно уже, по-моему, 3-й или 4-й заказ был именно подписчиков. В прошлое воскресенье тоже делала свадебный заказ. Я просто не успела его снять, потому что Танзила приехать сюда не смогла. Мы поделили этот заказ. Половина делала она, половина делала я. Мы потом вместе совместили и отправили. Тоже была моя подписчица. И в это воскресенье тоже моя подписчица с канала сделала заказ на свадьбу. Но в это воскресенье Танзила, не воскресенье, а в субботу, обещалась приехать, и мы будем его делать здесь вместе. Потому что, конечно, такой огромный объем работы одна я просто не справлюсь. Так, про заказы сказала. Вот именно Инстаграм, Ютуб, уже и в каких-то моментах у нас сейчас очень много таких вот групп в WhatsApp появилось, там группы по интересам, группы по продаже чего-то, и группы именно даже вот такие вот кулинарные, именно наши местные ингушские. И уже оттуда тоже поступают заказы, друг другу рекламу перекидываем, кто что делает. Например, если я не делаю, например, я-то в принципе могу и то делать, но есть у нас женщины, которые делают просто чисто свадебные заказы, а полуфабрикаты не делают. Они закидывают и мои, то, что я делаю, мою рекламу к себе в WhatsApp, и так тоже бывает. Бывает, что вот мы же, у нас какая-то уже группа, у кого слишком много заказов, они не могут принимать, они свои заказы там передают нам, или мы им, вот так вот. Знакомые, друзья, вот так вот и бывает. Принимаем заказы вот так. Везде стоят номера телефонов, они звонят, мы обговариваем, прайс-листы отправляем, если им нравится, заказывают, не нравится, уже нет. Так, дальше. Так, Валентина Каздадаева, кому нравится вот так завязывает, вам-то что? Нет, ничего, я отвечу сейчас, чуть-чуть попозже. Нарифа Евлой, хороший человечек, Ила, спасибо. Удачи тебе в твоей работе, пишет Нарифа, спасибо. Юлия, совсем вы уставшая сегодня, вы трудяга. Я сегодня засолкой занималась, друзья. Ната, скажите, пожалуйста, какая выгода заработка в процентах заморозки пельменей и вареньки? Если это не секрет, то просите, пожалуйста. Но в процентах я вам сказать не смогу. А так, я даже не знаю, как вам сказать. У каждого свой процент дохода, каждой номинации, можно сказать, да, наименование, пельмени, вареники, манты. Например, самая большая выручка с мант. Но сказать там вам сколько, нет, я не буду озвучивать, простите меня. Так, Мира Сосонова, да, Лейлочка, поздравляю, приятно вас смотреть, счастья в вашей семье, спасибо. Нарифа, счастья большого вам, спасибо, Нарифа, вам тоже. Наташа Илюхина, Лея, здравствуйте, как можно присоединиться к вам в группу по WhatsApp? Так, Наташа, вы меня, конечно, извините, но у нас уже слишком переполнена группа WhatsApp. Очень много девочек, и мы просто не успеваем друг друга читать, друг другу делать. И меня уже мои девочки просили, чтобы я больше никого не подсоединяла, к сожалению. Если хотите, пишите мне в личку, я буду рада. А может быть, какую-нибудь еще другую ветку создадим, чтобы вам не было обидно. Любовь Кравченко. Добрый вечер, уважаемая Лейла, с рождением сына вас, здоровья вам, пусть будет счастье и радость в доме любого ваш. Люблю ваши влоги, спасибо. Нарифа Яулой, ты большая молодец, я тебя уважаю, спасибо. Анаркуль Желоманова, здравствуйте, здравствуйте, Анаркуль, откуда вы? Имя красивое. Дима
Чуперко, добрый вечер. Очень тихо разговариваете, плохо слышно. Так, друзья, что плохо слышно? Микрофон вроде бы включен. Так, Нарифа, руки у тебя золотые. Спасибо, Нарифа. Тоже хотела присоединиться. Всё нормально слышно. Ну, значит, Нарифа, придется мне еще одну ветку создавать. Наташа Илюхина, спасибо. Анаркуль Желоманова, когда захожу в YouTube, всегда ищу вас спокойно и приятно, все объясняйте, все это не готовлю, конечно. Татьяна, мне снова здоровья вам и благополучия. Спасибо. Так, насчет косынки. Друзья, в принципе, косынку любая мусульманка должна, по идее, одевать, как я. Но у нас по стечению обстоятельств бывшего СССР, наверное, так косынки не носили. Носили вот как носит моя сестра, как носит моя мама. Я тоже ношу ее, только 3-й год. Так, моя дочь тоже, то ли 3-й, то ли 4-й год мы вот так вот чуть пораньше. На недельку раньше одела она, на недельку позже одела я. К этому должен прийти каждый. Пока мы ни сестра, ни дочка, ни мама, ну, мама уже, в принципе, и так старенькая к этому не придет, наверное. Не пришли, как у них получится, они оденут обязательно. Должны одевать так, как я. Но опять я скажу, насильно никто никого не заставляет их так одевать. К этому должна прийти любая женщина сама. Но одевать должна так, да. Не знаю, правильно ли я вам ответила или нет. Вот. Вот так вот. Так, Татьяна Неснова, здоровья вам и благополучия. Спасибо. Так, Нарифа Йолова, всегда смотрю вас, так интересно с вами. Спасибо. Махмад Магаев, добрый вечер, Лила. Добрый вечер. Жанна, Лейла, вы смотрите каких-нибудь блогеров? Конечно, Жанна. Я вообще телевизор не смотрю, я смотрю только блогеров уже. Таня, Камелия, Анаркуль Желоманов, зачем искать? Нужно подписаться на канал и включить колокольчик. Так, Нарифа, ни у кого, так как у вас, умница, так интересно у тебя, спасибо. Так, Юлсм, да, я не знаю, что за ник. Лейла, здравствуйте, как вам хватает терпения столько готовить? Вы большая молодец. Терпение столько готовить, просто надо любить готовить, а готовить я люблю. Вот был бы кому бы посуду за мной убирать, это было бы прекрасно, конечно. Но я и посуду любила когда-то убирать, но вот сейчас уже с возрастом мне не очень-то ее хочется убирать. Анаркуль Желоманова, просто мне ваши влоги нравятся, от вас идет спокойствие и уют. Вы трудяшка, дети и внуки, пусть только радость приносят вам. Спасибо, Анаркуль, огромное спасибо. Вам тоже всего хорошего. Нарифа, такие блюда интересные у вас. Анаркуль Желоманова, я подписана. Так, Наталья Егорова, большое спасибо за разъяснение. Так, Нарифа, я вас уважаю и люблю, вы супер. Спасибо, Нарифа. Анаркуль Желоманова, тогда еще около 4000 было. О, Анаркуль давно со мной, значит. Так, Махмад Магаев, передайте привет моей дочери Вараевой Сабине. Вараева Сабина, я тебе передаю огромный привет с Ингушетии. Привет тебе. Живи здоровой, счастливой и радуй своего папу, наверное, да, раз Махмад Магаев. Или под ником мужским пишет. Алевтина, добрый вечер. Ирочка, ты еще не ушла на сон? Ирина Бондаренко, а из каких городов и стран мы смотрим прямой эфир? Так, просто Ира мне написала, что на эфире не сможет участвовать, устала и идет ко сну. У нас 3 часа разницы с ней, поэтому я ее все отправляю спать, но она не уходит. Так, Маришчер, да, почему не поставите посудомойку? Очень удобно и вам в помощь. На ту кухню просто у меня нет уже даже места поставить моющую машину. Сюда, может быть, когда эту кухню закончим, конечно, она будет, я надеюсь. Так, это Юля. Всего вам доброго. Спасибо, Юля. Алевтина случайно открыла, а тут прямой эфир. Жанна, я смотрю из Израиля. Шахноза Шамирзаева, ассаламу алейкум, немножко опоздала. Спасибо за все видео. Счастья всей вашей большой семье.
Валейкум ассалам. Шахноза тоже постоянная моя подписчица, которая комментирует. Спасибо вам всем, друзья. Спасибо огромное. Без вас не было меня и не было по 50 тысяч подписчиков. Я вам всем безмерно благодарна еще раз. Ира, ой, Лила, я очень люблю мыть посуду. Возьмите меня к себе, приезжай. Нарифа Евлой, мне так интересно, я недавно с вами так тепло от вас. Спасибо, Нарифа. Так, Ибрагим пишет, да, выдам секрет Лилы, она смотрит канал Войнах Дог, участвует в комментариях. Да, Войнах Дог я смотрю, я поддерживаю, конечно, своих братьев. Манлена, Россия, Липецк. Шахноза Шамирзаева, Узбекистан, Ташкент. Так, Ташкент, солнечный Ташкент. У меня брат служил не в Ташкенте, в Андижане. Ирина, я смотрю с Рязанской области. Асель, Ингушетия, у меня оповещение стоит на ваше видео. Как новое видео выходит, я сразу смотрю, даже повторно смотрю. Все равно мало. Даже если вы просто разговариваете, очень интересно слушать вас. Спасибо. Так, Израиль, Инночка, по-моему, да? Елена Конопля. Добрый вечер, уважаемая Лила. Я с города Можайска, Московской области. Подписан на вас давно. Очень вас уважаю и люблю. Спасибо вам огромное, Елена. Таня Камелия. Я смотрю из Екатеринбурга. Видите, какой обширный. Так, Нарифа Евлой. Я с Алиюрта с вами. Так, Махмад Магаев. Сабина в восторге. Спасибо большое. Не за что. Пусть она вас радует всегда. Нарифа Евлой, надеюсь, надолго. Я тоже надеюсь, что все вы со мной надолго, и я вас никогда не разочарую. Хозяюшка Ирада, добрый вечер, добрый вечер. Жанна, Лейла, я с тобой с первого дня. Я знаю, Жанна. С первого дня и постоянно пишешь мне комментарии. Ну, извините, если я иногда буду переходить на «ты». Всегда пишите мне комментарии. Я вам безмерно всем благодарна, девочки. Натали, добрый вечер, Лейла. Кубань смотрит. Мария Мендиева, Лейла Бисберкати, Хейл. Да, мог жмящую Ахюльха, Хадизл. Я люблю и уважаю вас и вашу семью. Вы достойная женщина. Спасибо, Мария, большое. Так, Мария Мендиева, откуда ты? Или сама ты Индиева? Или замужем за Индиевых? Чтобы я знала, ты заловка моя или соснушница? Нарифа Евлой, настроение поднимается. Юлия Дудрова. Добрый вечер, друзья. Здравствуйте, Лила. Огромный привет из Владимирской области. Спасибо, Юлия, что зашли ко мне. Елена Лацко, привет вам из Москвы, наша любимая Лейла. Спасибо вам большое, огромное вам спасибо всем. Галина Фролова, здравствуйте, Казахстан с вами. Рая, добрый вечер, Астана на связи, тоже Казахстан. Оксана Алиева, Сургут. Анаркуль Желоманова, ой, забыла, с Алматы я, Казахстан. Нарифа Евлой, была бы с тобой, была бы ты моей соседкой. Нина Баде, здравствуйте, тетя Лейла, я вас смотрю с Бельгии. Ира, ребята, какого мы все возраста? Интересно очень. Мне 56 лет. Так, мне 55, как вы все примерно, наверное, знаете. Александр Бозов, Лейла, добрый вечер. Ибрагим, в каком курсе и где он учится? Ибрагим перешел на второй курс колледжа. Как он называется у тебя? А? Колледж сервиса ИБТ. Подойди поближе, скажи еще раз сам. Колледж сервиса ИБТ. Колледж сервиса? Сервиса ИБТ. Сервиса ИБТ. Короче, учится на программиста. На веб-дизайнера же ты учишься, да. Вот так вот. Мне это проще. Так, Арвари, Волгоград, Лейла, а почему деверь живет с вами? Обычай такой. Ну, сейчас постараюсь ответить. Казыльгуль Амиргожина, Лейла, успехов вашему каналу, вы лучшие. Спасибо, Казыльгуль. Казыльгуль тоже подписчица, которая практически всегда комментирует и иногда выходит со мной в личную связь. И вы знаете, у меня был один комментарий, который просто меня, патриотка чеченка, если она вдруг меня слышит или потом услышит, она несколько раз мне написала, что я не отвечаю на ее WhatsApp сообщения, она даже возмущалась этим. Мне не приходило
ее сообщения вообще в WhatsApp. Я всем отвечаю. Наверное, кто со мной вот на связи, не дадут мне соврать. Ни одного неотвеченного сообщения я не оставляла. Может быть, я отвечаю не сразу, но тем не менее все равно отвечаю. Так, Виктория Бухова, привет из Украины. Привет, Виктория. Татьяна, Нефтекумск, приветствует вас. Спасибо. Гульнара Зарипова, привет из Казани. Как здоровье Танзилы? Ну, намного лучше, по крайней мере, да. Спасибо большое. Жанна, Лейла, мне 61 год. Галина, Лейла, похоже, тебя смотрит со всех концов планеты. Твоя душевная теплота притягивает людей. Да, Галя, спасибо тебе большое. Да, обширный, как бы сказать, весь мир. Действительно, я всегда вот говорю своим там родственникам или дома. Да меня весь мир смотрит. Поэтому все удивляются, даже когда я говорю, вот в Америке смотрят, в Израиле смотрят, все удивляются. Так, Славка Михалева, наверное, да? Добрый вечер, Болгария. Угу. Нарифа Иолой, мне 43 года. Так, Нарифа, от того, что ты не соседка, ты можешь в любой момент ко мне приехать, и мы с тобой попьем чайку. Малена, мне 56, Ирина, мне 56. Так, Инночка, по-моему, да, если я не ошибаюсь, Инна, это твой ник, мне 55. Наталья Круглова, добрый вечер, привет с Оренбурга. Таня Камелия, мне 42. Елена Тимошенко, мне 60. Так, Мария Мендиева, сама Индиева, значит, ты у меня в заловках. Нида Бадея, мне 42. Ну, в принципе, я примерно знаю возраст моих подписчиков, потому что у нас в творческой студии бывает обзор. Примерно, кто меня больше смотрит, конечно, меня смотрят от 45 и выше, больше. Ну, можно сказать, мои сверстницы все смотрят. Мне кажется, когда уже исполняется 50, старше уже, остальное уже все мы одного возраста, старше 50, если. Так, Алла Родичева, мне 57, я из Орла. Миндания Хайрединова, Казань, вас приветствует. Татарстан. Так, спасибо вам, девочки, огромное. Наталья Егорова, привет из Санкт-Петербурга. Натали, а мне 60. Нарифа Евлой, удачи во всем, вам всех благ. Спасибо, Нарифа, большое. Ой, я люблю тебя, жизнь. Ой, как мне приятно. Добрый вечер, дорогая Лейла. Я желаю тебе здоровья, счастья, всей твоей семье. Я очень редко тебе пишу комментарии, но всегда тебя смотрю. Спасибо вам огромное-огромное. Это Мария мне написала. Это огромная честь для меня, Мария. Из канала «Я люблю тебя, жизнь». Я обожаю ваш канал, я тронута до слез, действительно. Большое-большое вам спасибо, что вы зашли ко мне. Я вам желаю здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Я тоже смотрю практически все ваши ролики, может быть, тоже не комментирую, но смотрю, и мне очень нравится. Мне очень нравится ваше последнее высказывание, когда вы прощаетесь со своими подписчиками, чтобы они были живы и здоровы. Будьте вы тоже живы и здоровы. И огромное-огромное спасибо, что вы зашли ко мне. Я просто счастлива. Спасибо вам. Нарифа Евлоя, пусть ваш канал процветает. Спасибо. Действительно, меня очень тронуло, что Мария зашла ко мне. Так, Жанет, ассалам алейкум, Лила, с вами очень интересно. Живу в большом городе и через ваши влоги наслаждаюсь сельским бытом. Валейкум ассалам, спасибо, Жанет. Так, Галина, мне почти 84 года, а может быть, чуть больше, память уже не та подводит. Иринка, ты не помнишь, сколько мне лет? Я тебе сделаю 84 тебе. Так, Ира, помню, Галинка, 56 тебе. Наталья Круглова, мне 59. Любовь Кравченко, ах, я старше вас. Я из Железногорска, мне 65. Ну, я же сказала, девочки, после 50 мы все ровесницы. Галина, ах, ты еще не спишь? Так, Галина, Лела, вы весь мир объединили. Германия, мне 62 года. Спасибо. Галина тоже очень часто комментирует у меня в комментариях всегда. Спасибо вам, девочки, всем. Татьяна П., мы тоже тебя смотрим. Я люблю тебя, жизнь. Шахноза Шамирзаева, мне 53. Все мы советские дети, да. Нарифа Елой, моя золотая, с удовольствием. Любовь Кравченко, здравствуйте, с Железноводска. Асель, мне 30, вот Асель уже молодая. Ирина Гавришко, Лилочка, тебя смотрят везде, потому что ты очень хороший человек. Спасибо, Ирочка, спасибо огромное.
Светлана Воронцова, мне 48, привет с Кубани, Краснодар, привет, Светлана. Так, Нарифа Евлой, я в душе вас уважаю, спасибо. Кенул Фарзалиева, 34 года, из Екатеринбурга. Роза, всегда смотрю, вас с вами интересно, спасибо. Так, Ирочка, как же приятно, что такой огромный диапазон зрителей. Вот надо же, как мы все раскиданы по земле. Лила собрала нас вокруг себя, как цыплят. Спасибо, Ирочка. Людмила Кинжибаева. Здравствуйте, Лила. Здоровья вам и вашей семье. Я из Казахстана. Мне 57 лет. Спасибо, Людмила. Так, Ната. Добрый вечер. Привет из Воронежской области. Всем мира и добра. Спасибо. Джамиля Фаталиева. Здравствуйте, Лилочка, наша любимая, самая уютная хозяйка. Мы у вас в гостях всегда сыты и вниманием обласканы. Дай Всевышний всей вашей семье благ и здоровья. Спасибо огромное, Джамиля. Спасибо, моя дорогая. Так, Нарифа прощается. Всех благ, спокойной ночи. Спасибо, Нарифа. Дался что ты зашла. Спокойной ночи. Так, Гульниза, по-моему, да, если я правильно прочитала. Привет вам с Астрахани, мне 39, люблю вас смотреть, Лейла Хала, всех благ вам и вашей дружной семье. Спасибо большое. Так, Сяра, по-моему, да? Салам алейкум, Крым, ва алейкум аслам, спасибо. Лейла, добрый вечер, по-моему, Алена Захова, скорее всего, Адзе, да? Если я ошибаюсь, поправите меня. Лейла, добрый вечер, дай Бог вам, вашим родным, здоровья, всех благ. Спасибо большое. Так, Анаркуль Жалманова, Марию Андреевну тоже подписано, да. Магомед Алиев, здравствуйте, Лила, приятно вас видеть, здоровья и счастья вам, вашим детям, внукам и маме, пусть все будет хорошо. Спасибо большое, вам тоже, желаю и здоровья, и счастья, и всего хорошего. Дима Чуперко, тетя Лейла, мне 16, Украина, мне тоже интересно вас смотреть. Так, ну, Дима, наверное, скорее всего, девочка под ником мужским. Спасибо большое. Наташа Илюхина, Владимирская область, 57 лет. Видите, мы все ровесницы. Так, мне 54, пишет Алена, по-моему, Захова. Если я ошибаюсь, поправьте еще раз. Джамиля Фаталиева, Мария, я люблю тебя, жизнь через эфир Лилы, и я хочу пожелать вам долголетия и здоровья. Так, Нарифа, я всегда буду с вами. Почаще делаю эфир, постараюсь. Светлана, здравствуйте, Лила, я из Америки, очень люблю смотреть вас. Мне 47, мне 74 года, я неправильно прочитала. Ух ты, действительно, у меня в подписках весь мир. Спасибо вам, друзья. Я не думала, честно вам скажу, когда я открывала канал, у меня и в мыслях не было, что вот столько будет подписчиков, что вот это все будет происходить, я не знаю, по-моему, даже единственная вещь в моей жизни, которую я сделала, не подумав вперед, как-то, да и подумать об этом, в принципе, нельзя, невозможно было, наверное, все это предусмотреть. Может быть, если бы я знала, что будет настолько сложно, может быть, я бы и не открыла канал, но бывали какие-то моменты, друзья, когда я жалела, что я вообще зашла на эту платформу, что я открыла это, потому что бывает очень сложно. Но читая ваши комментарии, именно вот комментарии, вот такие вот, как вы пишете сегодня, как вы мне сегодня говорите, и вообще-то у меня плохих комментариев очень мало, но один комментарий среди тысячи, наверное, настолько ранит сердце, что просто иногда жалею, что вообще сюда я зашла. Но читая ваши комментарии, все-таки они преобладают, и мне уже неудобно даже не снимать, мне неудобно не бывать в эфире, потому что начинают писать и в личку выходить, и писать в комментариях, почему меня нет. И ждут меня, и мне уже просто даже совестно не выходить в эфир. Я имею в виду не прямой эфир, а не снимать ролики. В последнее время мне очень сложно, у меня очень мало времени. Просто некоторые недоброжелатели, когда
Не только я говорю, а именно когда другие блогеры говорят, что это труд, что это трудно, что уходит время или еще что-то, все-таки возмущаются, бывают недовольны. Но, друзья, имейте в виду, действительно, блогерство – это труд по-любому. Очень много времени уходит. Хоть и монтаж делает у меня Ибрагим, не я, но тем не менее, чтобы он сделал этот монтаж, где-то час-полтора иногда мне приходится то, что я снимала кусочками, написать, где, что, зачем нужно сделать, соединить, где нужно ускорить, где нужно там музыку наложить, где что нужно. Это я все ему прописываю, а для этого мне нужно просмотреть все, что я сняла. Потому что много чего надо бывает обрезать, и это просто время, не труд физический, а теряется время. И, конечно, если бы, друзья, я просто ничем бы не занималась другим, в смысле работой, я имею в виду, даже если бы просто по дому, и то времени мало. Но у меня в последнее время, вы знаете, что появились эти заказы. Первое время, когда я начинала канал, у меня же не было этих заказов, я не занималась этим. Поэтому у меня очень много времени уходит именно на снимание этих роликов. Иногда их просто не бывает. Этого времени просто не бывает. Поставить камеру, снять, просто так поставить и снимать, что ты делаешь, это не получается. Потому что постоянно в движении, и вы же не будете смотреть там, когда я ушла, когда я пришла. И поэтому вот некоторые мне пишут, что вот поставь камеру и целый день снимают. Это тоже не вариант. Так что иногда просто из-за того, что нет времени, я не снимаю ролики. Иногда какой-то комментарий настолько ранит, что просто опускаются руки, и тоже не хочется снимать. Бывает такое. Но все-таки ваши хорошие комментарии настолько преобладают, иногда до мурашек, что вот, неужели то, что вы пишете, это я, мне даже бывает стыдно, что вот настолько ко мне хорошо относятся, объясняются в любви, можно сказать, что полюбили настолько чужого человека, который очень далеко, это очень многого стоит. Огромное вам спасибо. Поэтому, вот как-то так. Сейчас я, наверное, чат пропустила долго. Так. Убежал, по-моему, мой чат. Так, вот. Белочка, добрый вечер, мои родные. Лила, Сердик, Хадалдук, Белочка. Вот и Белочка появилась. Так, Елена Вавилова. Добрый вечер, Лила, я с Ижевска. Мой средний сын служил в Ингушетии. Ибрагима, с днем рождения. Всего ему самого наилучшего. Спасибо огромное. Так, Гульфира Халитова. Добрый вечер, Лила. Всегда с удовольствием смотрю вас. Приятно вас смотреть и слушать. Милый, добрый человек. Казахстан. Мне 64 года. У нас сейчас без 15-12. Да, я знаю, что у нас разница большая. Наталья Трифонова. Здравствуйте, Лила. Я из Рязанщины. Очень-очень люблю вас смотреть. Мне 66 лет, но все еще учусь многому у вас. Спасибо вам. Ой, да. В принципе, вам, наверное, нечему у меня учиться. Но мне приятно, если хотя бы чем-то я могу помочь, что-то помочь, как-то даже вспомнить, если вы раньше и знали, но иногда бывает, у меня бывает, например, что-то я знала раньше, но забыла. Кто-то раз подсказал, и я уже вспомнила, что и как, я имею в виду из рецепта или еще с чего-то. Белочка, я немного опоздала, у снохи в гостях были. Ничего страшного, Белочка, все нормально. Жанна, Лейла, ваше мнение по поводу мусульманок, что ходят в платки и сильно красятся, увеличивают губы, делают уколы красоты. Одной стороны, девушка должна ухаживать за собой, но многие это отрицают. Так, я категорически против, хоть в платках они, хоть не в платках, то, что увеличивают губы. Мне кажется, нисколечко не появляется красоты в том, что мы, там, женщины увеличили губы, не знаю, что им в этом нравится. И, конечно, я против уколов этой красоты, но у каждого свое мнение, у каждого свой путь, у каждого своя могила. Ага. Харам, я знаю, что это харам, но каждый сам себе ответит. Сама, да, все это делать у нас харам, да, не положено, но это все равно делают.
Есть много вариантов ухаживать за собой, не делая эти вещи. Мне не нравится. Я даже не знаю, кому нравятся накачанные губы. Какие бы они ни были, то, что тебе дал Всевышний, мне кажется, лучше не сделать по-любому. А там уже пускай каждый за себя отвечает. У нас очень много женщин, которые ухаживают за собой, как положено. Женщина должна ухаживать за собой, но не, опять-таки, не накачивая губы и не делая такой страшный макияж. Так, Аминат Умарова. Добрый вечер, Лила. Я всегда смотрю вас. Спасибо. Любовь Кравченко. Я также смотрю канал Марии и хочу ей пожелать здоровья через ваш канал. Люблю вас и Марию до слез. Спасибо, Люба. Так, Белочка Татьяна. Добрый вечер, дорогая. Девчули, ставим лайк. Светлана. Спасибо, что сделали меня моложе. Шучу. Так. Джамиля. Добрый вечер. Вы все подписчики и зрители канала. Одноканальцы, мы с вами соседи по интересам, по всей земле расселены и собраны. Здесь наши чудесные Лейлы. Спасибо, Джамиля. Белочка, Джамиля, ты здесь, роднуль? Это мои девочки собрались все. Наталья Кикеева. Здравствуйте, Лейла. Я из Элисты, Республика Калмыкия. Мне 58 лет. Смотрю с удовольствием все ваши влоги, и мне очень нравится. Спасибо, Наталья. Таня, скоро будет 100 тысяч подписчиков и серебряная кнопка. Ну, скоро это еще, не знаю, насколько скоро. Я очень трудно, конечно, и к 50 пошла. Белочка, Джамка, привет, родной. Белочка, Лейла, смотреть ваши ролики и слушать вас одно удовольствие. Спасибо. Так, Жанет, по-моему, да, смотрю вас из Туманного Альбиона. Мне под 50. Продолжайте, у вас получается все, вам и семье самого наилучшего. Спасибо большое. Так, Ирина, Лейла, ты нам нужна, не обращай внимания на плохие комментарии и не думай даже закрыть канал. Теперь уже не думаю, это было раньше. Теперь я не имею права, наверное, его уже думать о том, чтобы его закрыть. Просто иногда, конечно, я просто потихонечку привыкаю игнорировать эти комментарии, но все равно они проходят через сердце. Асия Валиева, добрый вечер. Джамиля, Галинка, Белочка, Иринка, приветствуют всех. Зортова, Эсия, Бисберг, Катиёльмас, мне приятно снова и снова видеть тебя. В первый раз попала на эфир. Далдух Йохель, Хахахел, Бисбергти. Спасибо большое. Так, Галинка, Белочка, приветствую тебя. Ой, так, Татьяна Гера, привет, Лила, как дела? Опробовала тесто-раскатку, пока нравится. Тесто крутяк, пельмешки калиброванные. Завтра сварю, после заморозки напишу тебе. Здоровья тебе и сил. Спасибо, Танечка. Значит, Татьяна Гера тоже, но она сейчас пока не ведет канал. Она занимается продажей полуфабрикатов, скорее всего, даже, по-моему, только полуфабрикатов, да, Танечка, по-моему. Но она у нас вообще профи насчет этого. И увидя у меня на канале тесто-раскатку, заказала себе ее, купила. Сегодня она у меня попросила рецепт моего теста, потому что она раньше делала на заварном тесте. Потому что тесто, которое делаю я, оно слишком крутое, и скалкой его раскатывать очень трудно. И сегодня вот она сварит и посмотрит, какие они. Танечка, я желаю, чтобы тебе эта тесто-раскатка, я тебе и в личке говорила, прослужила долго-долго, чтобы у тебя было так же много и еще больше заказчиков, и чтобы ты справлялась с этими заказами, чтобы ты выплатила свою ипотеку и счастливо жила. Желаю тебе здоровья, еще и еще раз здоровья. Так, Наджия Юнусова, Лейлочка, как хорошо, что вы у нас есть. Очень приятно вас видеть и слушать. Самое главное – здоровья и мира. Люблю и уважаю вас и вашу семью. Спасибо большое, Наджия. Асия Валиева, не обращай внимания на плохие комментарии, мы тебя любим. Спасибо, Асия. Не обращать просто не получается, друзья. Это надо быть таким вот, не таким, как я, человеком, чтобы не обращать.
Так, Джамиля, Лейла, видеть только хорошие. Мы все вас любим, ждем роликов, а на глупцов и желчных даже не смотрите, не читайте, сразу в бан. Хорошо. Людмила Мягкая. Добрый вечер, Лейла. Поздравляю вас с днем рождения сына. Пусть сын радует вас, здоровья, радости и счастья в вашей семье. Спасибо большое. Так, Белочка, так, Патя Магомедова. Добрый вечер, Лейла. Поздравляю вас с 50 тысячами подписчиков. Спасибо огромное. Так, Валентина. Мне, как Лейла, 55. Красивые цифры, да. Джамиля, нам есть чему учиться у вас, Лейла. Идти по жизни с улыбкой, жить с верой в сердце и всего добиваться честным своим трудом. Ваша жизнь как пример стойкости, машалла. Спасибо, Джамиля. Ира, Лейла, ты посмотри, сколько людей тебя любят и ждут твоих видео. Ты разве можешь отказаться от нас? Мы с разных концов земли, и неужели писк неадекватного горе-комментатора может тебя огорчить? Спасибо, Ира. Татьяна Гера Ибрагим, тебя с днем рождения, счастья тебе. Спасибо, Танечка. Белочка, я очень многому учусь у Лейлы. Сегодня, например, научилась готовить... Так, попала куда-то я. Готовить пиццу без теста. Анна, добрый вечер. Лейла, привет вам из Дагестана. Поздравляю с 50 тысячами. Спасибо, Белочка. И Ирина, добрый вечер, дорогая. Так, Людмила Михайлова, счастья матери в детях. Всем здоровья и процветания. Люблю вас с днем рождения сына. Спасибо большое, Людмила. Зульфия Барахоева, Сейри Беркати Хелшин Масыне. Добрый вечер. Хахел Сейри Беркати. Так, Райжат Магомедова. Добрый вечер, Лила, добрый. Зульфия Барахоева, Машёва, прекрасная Лила, Маша удал Шиха Йогаль, Маш, я слушаю, что зашла. Огромное спасибо, что зашла. Так, Жанна, Джамиля, я согласна с вами. У Лилы потрясающая стойкость. Татьяна Гера, спасибо, дорогая. Не за что, Танечка, не за что. Работай. Сил тебе для работы, самое главное. Ирочка, с днем рождения сына. Лейла, спасибо. Асель, я тоже раньше делала на кипятке, но ваше универсальное тесто, сказка, учусь у вас всему. Надеюсь, тоже приобрету тестораскатку, как и у вас. Асель, это классная штука, действительно. Вот нам кажется, что она дороговата, но стоит покупать. Я безмерно благодарна Инночке, которая мне ее подарила. Каждый раз, когда я ее ставлю, я всегда вот про себя говорю огромное ей спасибо, потому что я, наверное, не купила бы ее. Но благодаря этому мы уже купили и тестомес, тоже классная штука. Танечка, действительно, все-таки посмотри для себя и купи тестомес тоже, не пожалеешь. У тебя огромный объем работы, поэтому, машалла, я не хочу сглазить, конечно, плеваться не буду, но наша машалла это как плевок, как бы, да. Возьми себе и тестомес, не пожалеешь, потому что все-таки крутое тесто рукам сложно, тем более, если большой объем. Так, Патимат Абдулхаликова. Лейла, а может деверь на вас надеяться, чтобы вы вышли за него замуж? По исламу он не должен жить у вас, без обиды, Лейлашка. Все не так просто. Все не так просто. Да, все не так просто. Как бы вам объяснить, чтобы это было... С этим не связано. Почему он не должен жить по исламу? Мой дивер не может жить самостоятельно. Он живет с моими сыновьями, можно сказать, не со мной, потому что, как бы вам сказать, он с рождения такой, что за ним нужен, уход. Он не самостоятельный человек, поэтому он живет с нами, он живет со своими племянниками. Когда был жив мой муж, он жил с нами, с моим мужем, после смерти родителей. Поэтому он один жить, и жениться ему тоже, не получается. Короче, друзья, я не знаю, как вам это правильно объяснить. На мне, конечно, он никогда в жизни не женится, я за него замуж не выйду. Ему просто не нужна жена. Он человек, который не может самостоятельно жить. Поэтому без всяких обид.
что полагается по исламу, вы надеюсь, я знаю, знаете, что я знаю, тем более знают мои родственники моего мужа, мои сыновья. Никогда в жизни бы, если бы это не было разрешено, он бы с нами бы не жил, наверное, да. Об этом можно было бы и не говорить, и не задумываться. Потому что мне сегодня не 15, не 20 лет, а 55 лет, и я знаю, где ему надо жить и как ему надо жить. Белочка, Галя с Майами, спасибо вам огромное за то, что так любите и радуете нашу любимую Лейлу. Между прочим, Галя с Майами уже готовит посылку. Хотя посылку она сразу начала готовить, как только прислала ту. Ее не остановить, ее несет. Как только что-то она видит, что подойдет Аишке и Мухаммеду, она покупает. Так. Что-то меня тоже понесло. Так, если я грубо ответила, простите. Так, Белочка. Именинник, Инна, по-моему, пишет. Именинник с днем рождения. Покажись нам, Ибрагим. Покажешься? Нет. Хавали. Ну, прям хавали. Галина написала сообщение, а оно, к сожалению, не ушло. Так, Патя Магомедова. Мадина не снимает влоги? Нет, Мадина пока, скорее всего, больше и не будет снимать. Точно не знаю, но что-то она не хочет. Галина, вас все любят и уважают. Спасибо. Магомед Алиев, поздравляю вашего сына, здоровья, счастья, чтобы всегда радовал вас. Спасибо. Татьяна, да, Лейла, я собираюсь купить тестомес попозже. Так, Ира, все мои милые девочки, все мои милые девочки, какое приятное чувство теплоты я получила перед сном. У меня первый час ночи, через 5 часов подъем. Друзья, всем любви и добра, спасибо за эфир. Утром буду смотреть еще раз. Ну давай, Ирочка, спокойной тебе ночи. Спасибо тебе огромное, ты настолько уставшая, все равно была с нами. Спокойной тебе ночи, хороших снов. Давай, отдыхай. Так, Раижат Магомедова. Лейла, меня зовут Разият. Ага, Разият, извини. Разият, я с Махачкалы. Вы для меня пример настоящей женщины. На неадекватных не стоит обращать внимание. Спасибо. Зульфия, всему чату большой привет и всем крепкого здоровья. Спасибо, Зульфия. Ольга, Оля, привет из Беларуси. Очень поучительные и интересные видео. Спасибо. Белочка, родная, я поздравляю с 50 тысячами подписчиков. Спасибо. Анна, Ибрашку с днем рождения, здоровья, счастья и благополучия. Спасибо. Белочка, Лейла, гордость Ингушетии. Спасибо, Белла. Так, Зуртова Асет. Ибрахим, Аллаху диакл волха ирыз долшхылт цунвахр. Дик чамантих Аллаху эту бах купцун. Хаддог дил дешхылп хад дизл. Диарес хунсахылт хад. Так, это пожелание Ибрагиму было. Спасибо огромное. Степанова Валентина, добрый вечер, здоровья всем и вашим близким. Всегда смотрю с удовольствием, многому учусь у вас и не только готовить. Вы очень мудрая женщина. Я живу в Краснодарском крае. Спасибо большое, Валентина. Джамиля, мы поняли, Лила, дети ваши смотрят за своим дядей. Все по воле Всевышнего. Это доброе дело зачтется благом вам, Лила, и сыновьям. Спасибо, Джамилька. Спасибо, Зульфия, и вам тоже. Так, я отлучилась на 5 минут. За это время кот перегрыз мой наушник, теперь бегает с ним в зубах. Да, кота надо побить. Хозяюшка Ираида, смотрю все ваши видео. Спасибо за работу, вы труженики. Спокойной ночи, спокойной ночи. Джамиля, Галинка, кот мечтает сам вести эфиры. Так, Галина, мы все из Сирии, с нами не соскучишься. Да. Так. Действительно хороший эфир. Друзья, сегодня собралось много друзей. Много друзей. Так, это точно, девочки. А теперь давайте спрашивайте. Все вы перездоровались, наверное. Что вас еще интересует? Нет, стоит
пол баночки стоит на кухонной стенке. Ибрагим все про аджику. Джамиля, Белочка, Лейла, вы гордость Ингушетии. Спасибо, Джамиля, спасибо. Ну, чтобы быть гордостью Ингушетии, надо многого добиться. Я бы не сказала, что мы прям такие гордость такая гордость, я не знаю, Белочка, но я нет. Так, ну я тебе ее и оставила. Она же не полная. Так что ешь. У нас Ибрагим большой любитель аджики. Еще как Галина он ее уважает. Наверное, в этом году мне ее там баночек 100 надо закатать. В прошлом году больше 50 было, и нам не хватило. Асель, у Белочки тоже канал. Да. Так, Белочка, ответь, пожалуйста, я сейчас точно не знаю, можно ли или нет. Так, Анетта или Джанетта, я точно не знаю правильно, как я произношу. Вы, естественно, это чувствуете во влогах. Машаллах, продолжайте в том же духе. Спасибо большое. Степанова, приятного аппетита. Не нам, а мне не хватило, да, тебе не хватило. Я, в принципе, очень мало ем аджику, конечно, но Ибрагим что-то с ней делает, я не знаю. Вкусно сходить, Жалела. Просим побольше видео с заказами. Нам очень интересно. Маме передавайте салам. Ибрагима с днем рождения. Спасибо. Так, вкусно сходить же. Это какой? Это канал? Что-то я заходила по нику, но там очень мало подписчиков. Так, Жанна, Ибрагим сметанку любит, а все равно худенький. Да, не знаю, почему он так не набирает весе. Так. Белочка, пожалуйста, если ты сейчас смотришь, напиши, можно ли говорить, что у тебя есть канал. Напиши сама название канала. Это я сейчас, может быть, спаливаю тебя. Джамиля, Аджика, Ибрагим, ты мой томатный братик, приятного аппетита. Гульбара, здравствуйте, здравствуйте. Джанет, ага, ну я так примерно так и читала. Любовь Кравченко, Ибрагим, здоровья, добра, тепла, любви, мамочки, спасибо за хорошее воспитание. Привет, добрые пожелания маме. Спасибо. Ира, мама, у вас сокровище, спасибо. Асель, наверное, все Ибрагимы любят аджику. У нас в доме тоже Ибрагим и очень любит аджику. Так, Гульбара, как ваши дела? Как ваша мама? Кухня преобразилась. Мама, ничего, все хорошо. Друзья, вы тоже слышите небольшие помехи в звуке. А что, с микрофоном, Ибрагим, помехи, да? У нас без микрофона телефон с какими-то шумами пошел. Значит, да. А почему, Ибрагим, они у нас? Ой, я вышла из эфира. С микрофоном же обычно у нас не бывало шумов. Сейчас приду. Ну, давай. Может быть, микрофон дохнет? Вроде бы не моргает. Лера, меня путаете, вкусная еда Хадиджи. Наверное. Что-то ее давно нет. А у тебя новый канал, да? Вкусно с Хадиджи. Так, Мака Ахмадова, добрый вечер всем. Там не моргает? И здесь не моргает. Ольга Петроченко, привет из Белоруссии. Очень интересный и поучительный канал. Восхищена вами и всей вашей дружной семьей. Добра, здоровья и процветания. Спасибо. Ира сейчас пишет, сейчас нет помех. Есть? Да, прям помехи какие-то. Ага, и сейчас есть? Почему? Так, Мака, Ибрагим, с днем рождения тебя, спасибо. Разият, вкусно сходить же, это хороший кулинарный канал с Махачкалы. Нет, это не то. Я знаю, вкусно сходить же, это большой канал.
А у нас был еще ингушской нашей девочки. Так, Джамиля пишет, не шум, а как будто звук потерял. Звучание объемное. Так, Белочка, чуть-чуть помехи есть. Нельжан пишет, ура, попала случайно на ваш стрим. Из комментариев поняла, что у Ибрагима день рождения. От души поздравляю, всех благ, здоровья, с огромным уважением и любовью Да, все. к вам, Лейла. Нормально? Хотя нет, опять появились. Так, Нальжан, день рождения было просто вчера. Ты не ведешь свой канал. Нальжан тоже подписчица, которая постоянно меня комментирует. Огромное-огромное тебе спасибо. Ой, опять перешла на ты. Так, вкусно сходить же пишет, что не ведет свой канал. Алевтина, здравствуйте, Лила, привет из Молдовы. Привет. Они то появляются, то исчезают. Вкусно сходить же, у меня канал старый, просто я его не веду. Ага. Так, помехи совсем незначительные пишутся. Да, они типа не мешают. Так, Алина Бистик Хелш, ходишь ты что? Тухяхил, Алина, ничего, все нормально. Как у тебя дела? Как там твой малыш, который больной был? Так, Светлана Кушнир, добрый вечер, привет из Украины. Ибрагим, с днем рождения тебя. Так, здоровья, счастья, благополучия, мирного неба. Спасибо. Написано, правда, на украинском. Алина, алхамдулилlah. Диалриасхо. Так. Кенул Фурзалиева. Спасибо за абрикосовый джем. Очень вкусно. Да, нам тоже он очень понравился. Я в этом году его готовила первый раз. Особенно Танзили. Так. Ой, Танзили. Мадине понравился. Алина, у тебя еще также много коров. Хозяйство большое. Так, Лейла, а из инжира варенье не делала? В прошлом году делала, мне очень понравилось, из темного инжира. Сегодня я была на рынке, правда, я не снимала, буквально на 10 минут только заскочила. У нас был и на рынке и зеленый инжир, и этот, фиолетовый такой инжир. Правда, я не посмотрела, сколько стоит. Но я вот недельки 2-3 тому назад, когда была, пробовала этот зеленый инжир, он настолько был невкусный, я не знаю. И варенье как из него. А вот из сиреневого мне очень понравился. Так, Алина, Лила, подключи донаты, там еще зайчики появляются, когда кто-то деньги присылает. Да, не надо, Алина. Спасибо. Далсадот. Тут и так мне целую петицию написали, что я попрошайничаю, когда мне присылают что-то, хотя я ни у кого ничего не прошу. Если я еще сейчас донаты включу, так это вообще будет. Светлана Кушнилила, чему вы без настроения? Нет, нормально, все нормально. Наоборот, у меня хорошее настроение, у меня столько сегодня друзей, мне так приятно. Так, просто я немного уставшая, если честно. Нальжан, я буду только счастлива обращению на «ты». Мне всегда хочется поддержать комментариями от духа и душой на твоем канале. Спасибо, Нальжан. Я хоть и не всем в последнее время отвечаю, но читаю все ваши комментарии. Мне очень приятно. Так, Алина, да, коров много, как же без них? Кто из моей кружки пил чай, а? Не я. Наверное, Багаудин пил.
Ибрагимову подарили кружку, мои подписчицы прислали на день рождения. Так он сейчас без нее вообще не может. Мака Ахмадова, вы прекрасная женщина, мама. Очень люблю вас смотреть и слушать. Процветание каналу. После тяжелого трудового дня ваши видео как бальзам на душу. Спасибо большое. Кружки. Так, дорогая Лила, как вы высчитываете стоимость заказа? Я сейчас посмотрела последний ролик с пиццей из курицы. Это труд тяжелый. Алина, Лела, я беру пример с тебя и готовить учусь у тебя. Так, как я высчитываю? Честно, если сказать, на какие-то вещи я даже сама не могу их высчитывать. Их обычно считает Танзила. Вот на этот заказ посчитала Танзила, и я вам клянусь, я не знаю даже, по какой цене она продала эти пиццы. Она мне просто общую сумму прислала, и я не знаю, сколько это стоило отдельно. Поэтому как-то так. По-моему, даже еще и не прислала она мне за это. Не могу точно вспомнить. Просто обычно мы смотрим на цены в среднем у средних кафешек. Сколько стоит там, потом между собой, кто готовит, все-таки мы же видим, у кого какие цены, и ориентируемся на них. Где можем, скидываем, чтобы, в принципе, иметь больше клиентов, если нам позволяет стоимость, себестоимость, если позволяет, мы немножко скидываем. Делаем какие-то бонусы, например, если что-то заказывает, какой-то салатик не очень дорогой, бонусом отправляем бесплатно. Вот как-то так стараемся, чтобы у нас было побольше клиентов. Если большой заказ, отправляем его бесплатно на такси, чтобы не оплачивать им такси. Как-то идем навстречу своим клиентам. Стараемся очень, потому что сейчас, на данный момент, все-таки конкуренция большая, огромная конкуренция, людей очень много занятых и полуфабрикатами, производством, и не то что частники, но и мини-заводики маленькие, мини-цехи маленькие, открыты, готовят прекрасно, готовят вкусно, поэтому большая конкуренция, и как-то нужно продвигаться, нужно как-то вот именно, чтобы только у тебя взяли, это должно быть настолько вкусно, это должно быть идеально, это действительно какой-то бонус, что-то, как-то вот надо выкручиваться по-любому. Время сейчас действительно, вы сами знаете, что очень тяжелое, денег практически ни на что не хватает. Так, Белочка, да, у Лилы можно очень многому научиться, она у нас самая лучшая, спасибо. Что-то у меня насморк, что ли. Алина Лаптева, я восхищаюсь тобой, Алина, спасибо тебе большое. Так, Алиночка, между прочим, видите, пишет даже на, можно сказать, на ингушском языке. Алина сама русская, замужем за чеченца, живет в Ингушетии. И как-то открывала канал, но закрыла. Татьяна Костенко, Лейла, добрый вечер. Извините, что не увидела, что вы в эфире. Спасибо за все ваши видео. Здоровья сыну и с днем рождения. И всем вам, пусть Всевышний пошлет, всем вам здоровья. Спасибо, Амин. Вам тоже здоровья. Спасибо огромное. Ната, я тоже учусь много интересного. Спасибо. Разъя, с днем рождения Ибрагима. Здоровья, счастья, добра и благополучия. Спасибо. Вам тоже здоровья. Лера, в твоих глазах весь мир. Ты удивительно прекрасна. Спасибо, Галь. Так, Ибрашка мне пишет. Походу, Каспер каким-то образом залез в мешок со штукатуркой или еще чем-то. Ходит весь пылится. Хотел его погладить, от него прям облако белое. Так, пожалуйста, почисти его. Он везде же будет пачкать. Так, видео нечеткое, мутно видно. Так, Зульфия, я тоже очень многому научилась. У этой прекрасной женщины Лила до сих пор учусь. Спасибо, Зульфия.
Так. Алина, наверное, на твоем телефоне надо будет поставить качество лучше. Так. Пожалуйста, скажите, Лила слушает то, что Салахуддин говорит. Лила, это моя сестра. Твоей сестре сказать, чтобы она послушала, что Салахуддин говорит? Послушай обязательно, Салахуддин. Лариса Москалева. Добрый вечер, Лила. Учусь у вас готовить. Очень люблю вас смотреть и слушать. Продолжайте, пожалуйста, радовать на здоровье вам и вашему семейству. Спасибо большое, Степанова Валентина. Вы столько трудитесь, что удивительно, если бы вы не устали. Берегите себя и не обращайте внимания на злых и глупых. Мы вас любим. Спасибо огромное. Меня просто сестра не слушает. Ну-ка быстро слушать свою сестру. А сестру надо слушаться обязательно. Так, Майя, никогда не думала, что можно делать пиццу без теста, хотя уже давно занимаюсь полуфабрикатами и выпечкой. Спасибо огромное за то, что научили. Завтра сделаю на пробу. Так, Белочка, между прочим, я тоже вчера ее делала первый раз. Это был заказ женщины, которая вот заказала вот эту вот еду своим детям. У нас сейчас же практически, наверное, 50% однозначно женщин работают, они не успевают готовить. И вот она своим деткам, чтобы свои дети сами разогревали себе еду, сами ее готовили, можно сказать. Поэтому был заказ такой: котлеты, вот эти вот пиццы без теста и вареники с пельменями. Вот мама с утра до вечера на работе, и чтобы вот дети, уходя или приходя со школы, сами себе готовили. Вот был такой заказ. Спасибо. Так, слушаться обязательно, обязательно сестру слушаться надо. Галина, я учусь мудрости и порядочности у Лилы. Мы все понимаем, что времени у вас в обрез. Удивляюсь, как вы успеваете. Повторюсь еще раз, берегите себя, стойкий оловянный солдатик. Спасибо. Так, Белочка, дай Аллах крепкого здоровья вашей сестре. Спасибо, Белла, спасибо. Конечно, сестра нас немножко расстраивает в этом году. Ей бы сейчас только радоваться и радоваться. Белочка, Галина, как красиво написали про Лейлу. Ну ничего. Жанна, Лейла, скажите, сколько часов вы спите в сутки? Вы знаете, ну иногда не больше 5, иногда и 4 часа. А вот последний свадебный заказ я вообще не ложилась. Вообще. Не то, что не ложилась. С 2 ночи до 7 утра я даже не присела. Было, конечно, сложновато. Я пожалела, что слишком поздно начала делать заказ. В какой-то момент я думала, что я не успею дожарить котлет до утра. Но я так попросила Всевышнего, чтобы он мне помог. И я все-таки сделала этот заказ. Но успела вовремя. Последние котлеты были пожарены ровно к 7 часам, к приезду моей заказчицы. Просто надо было чуть... Была такая жара, мне хотелось, чтобы они не стояли долго. Потому что и на столе им стоять, и боялась, что они все-таки пропадут. Поэтому где-то в 3 часа, в 2 часа ночи только начала жарить котлет, а фарша было 30 килограмм. И, конечно, времени ушло много на это. Богиня Лилочка, поздравляю с 50 тысячами подписчиков. Здоровья всей семье, мамочки, Сибирь, Красноярский край. Спасибо. Так. Падающая звезда. Наверное, многие видели фильм «Супер Келинчек». У меня все ассоциации связаны с вами. Я не видела этот фильм, надо посмотреть. Вот представляю, как вашу стряпню любят родные и близкие. Я тоже хочу научиться вкусно готовить. Нужно только желание. Вкусно получается, когда вы готовите с любовью, это однозначно. Так, Тана, расскажите Расуле, где он танцует. Очень хороший парень. Расул, к сожалению, не танцует. Он еще маленьким немножко походил в кружок танцевальный, но буквально немножечко. Он не танцует.
Расул хотел поступить в тот же колледж, что учится Ибрагим, но что-то они на полпути передумали, и он теперь пошел в школу, в 10 класс. И вы представляете, друзья, у нас сегодня детей отпустили до понедельника, пока до понедельника, потому что у нас какие-то теракты происходят, или ну, не происходят, а пишут, что может быть какой-то теракт в школе, что заминированы школы. И в этом плане уже и вчера были дети дома, из садика, из школ, и сегодня отпустили всех домой. И школы, и колледжи, короче, не работают. До понедельника они дома. Так, Патима, Лила, сделай, пожалуйста, аджику по твоему рецепту. Я сегодня понемножечку поснимала. Будет. Ну, рецепт напишу в описании, а так я так на глаз все кидаю туда. У меня в аджике морковь, потому что, сами видите, Ибрашка у меня жуткий любитель. Я ее не делаю очень острой, и салаты не любят, поэтому добавляю морковочку туда, болгарский перчик, чесночок. Так. Падающая звезда. Золотые ручки у вас, никакой лести. Да и сама вы очень приятная. От вас тепло исходит и позитив. Аллаху могу жмяшли люэльха. Спасибо. Белочка, да благословит вас Аллах. Спасибо, спасибо, Белочка. Тебя тоже. Всех нас пусть благословит Аллах. Асель, нас тоже отпустили с Сунжа. Да, всю Ингушетию. Со всей Ингушетии отпустили учеников домой. Причину не знала я. Вчера детей отпустили тоже. Аишка с Мухаммедом у меня были. Татьяна, Лила, спасибо большое за ваше тесто. Все рецепты пробовала, кроме из кукурузы. Мне ее нельзя, поэтому не пробовала. Спасибо большое. На здоровье вам. Ой, не дай бог теракт. Да, не знаю, все перепугались, все перепуганы, если честно, и не знают, что делать. Вчера их отпустили, сегодня все-таки пошли все в школу, и сегодня распустились и школы, и садики, и колледжи. Не знаю, университеты, да или нет, но колледж куратор тоже написал Ибрагиму, чтобы он не пришел, чтобы они не приходили. Так, Жанет, пусть бережет вас всех Всевышний от плохого. Аминь. Аминь. Спасибо большое. Степанова, всем мирного неба. Да, мир нам нужен, конечно, здоровье и мир, а остальное все приложится. Так, ну давайте, наверное, пока нет каких-то сообщений, я немножко расскажу про то, как мы ждали Ибрагима, да, конечно, это я вчера вспомнила и расплакалась, не то что расплакалась, даже разревелась, но кто со мной давно, знает, что я долго болела. И до того, как заболеть, ну, я была на 5-м месяце Ибрагимом, когда я заболела. И практически эти 4 последующие месяцы я была прикована к постели, не могла ходить, у меня кружилась жутко голова, какие-то препараты мне все-таки я принимала, какие-то нет, но походы к врачу получались так, что никто не мог мне поставить диагноз, потому что нельзя было меня нормально обследовать. И мы, конечно, очень переживали, что с ребенком может быть что-то случится. Поэтому рождение Ибрагима было действительно настолько трепетным, можно сказать. Мы за него боялись, все боялись и за ребенка, и за меня все боялись. У меня был консилиум врачей, как будут проходить роды, самой мне или кесарево. Все-таки разрешили мне самой. Ну, родился здоровый мальчик, конечно. Мы были счастливы, мы читали маулиды. Я вчера вот говорила своим девчонкам, подружкам, что практически каждый месяц люди празднуют в год же
рождения, а мы Ибрагима праздновали каждый месяц, пока был жив его отец. И вы знаете, друзья, у них была такая любовь. Вот я вообще такого, у нас же еще 4 детей было. Вот мой муж не относился к другим 4 детям, вот как он относился к Ибрагиму. Это была вот какая-то платоническая, патологическая какая-то любовь. Они, причем с обоих сторон, они просто не могли минуты друг без друга. Это было что-то. И вот как-то вот я же и потом болела, и после его рождения тоже. У меня такое было вот ощущение, что никогда в жизни не приходили мысли, что может быть случится с моим мужем, но мне казалось, что вот обязательно с ребенком должно что-то случиться, и поэтому немножко он упадет или еще что-то. Мы сразу начинали читать молитву, мы сразу начинали давать с него садаку, мы просто переживали за него. Мой муж никогда не брал на руки детей, вот 4 детей при людях. Ну, по нашему менталитету многие знают, что это не делается. При родителях тем более, но в принципе даже и при любых других посторонних людях, по крайней мере, в наши времена это не делалось, сейчас-то немножко попроще это, к этому относится. Он не брал, ну, он любил всех своих детей, без людей, конечно, он и брал, и ласкал, но все равно та любовь, те отношения, которые были с Ибрагимом, у него не были с другими 4 детьми. Это действительно было что-то. Он всегда сидел у него в машине, он всегда с ним разъезжал, и даже в день смерти он был с отцом, потому что он заплакал за ним, и он его забрал с собой даже на работу. Поэтому и вот эта вот любовь отца как-то передалось, наверное, и нам, потому что такое трепетное отношение к нему получилось у нас, у всей семьи. Все его любили. Конечно, большая разница в возрасте тоже имела какой-то. Он был младше на 8 лет, младше Мадины. И все-таки так вот. Действительно был 2,5 года ему было, когда он умер, у него погиб отец его. Это было очень страшно, конечно, друзья. Я сегодня плакать не буду. Я себе дала слово, что в эфире постараюсь не плакать, если буду об этом рассказывать. Он долго ждал. Так, сейчас. Спасибо, не бью. Не бей по столу, камеру трясешь. Так, Степанова Валентина, здоровья Ибрагиму и его мамочке, спасибо. Махмад Магаев, Лейла, передайте привет еще и Софии, и Ибрагиму, они тоже мои дети. Так, София, Ибрагим, я передаю вам огромный привет из Ингушетии. Будьте живы и здоровы. Так. Путь в рай лежит у стоп матери. Джанет, да. Так. Ибрагим, как же тебе повезло с мамой? Я это знаю. Ибрагим долго ждал отца после его смерти. Это я вчера еще рассказывала своей подруге, что если бы мы, наверное, остались там, я не знаю, я бы, наверное, сошла с ума, потому что переезд сюда как-то все-таки немножко нам облегчил нам жизнь. Все, что делает Всевышний, все-таки делает во благо нам. Теперь проанализировав это, я поняла, потому что остались бы мы там, у нас бы не было такого объема работы, который у нас появился здесь. И дело в том, что объем работы мне помог отвлечься от всяких мыслей. И уставая, и мне, и моим детям, мы, конечно, занимались тем, что строительством дома, пошли на работу, устроились на работу в поле,
Конечно, был ужасно трудный, ну, тяжелый труд, но вечером, ложась в постель, я буквально только начинала думать о чем-то, и буквально через 5 минут просто засыпала, потому что страшно уставала. И это тоже, мне кажется, помогло. Вот именно переезд сюда, что там, где мы жили, у нас не было такой работы, там не было возможности так работать. Там, во-первых, был обустроенный дом, мне и строительство не надо было вести. Может быть, было с другой стороны проще, но вот именно морально мне было легче, потому что Ибрагим каждый вечер открывал ворота, ждал отца, открывал окно и говорил: сейчас подойдет папа, и я вот прям к нему на руки кинусь или на шею кинусь. Много чего было, когда вот. Но тоже, с одной стороны, хорошо, он это все забыл. И, как я сказала, в день смерти он был с ним, он помнил, как он погиб, но через какое-то время он буквально все забыл. Через год-два он ничего не помнил, и это, наверное, хорошо, потому что с этим жить трудно. А старшим двоим моим сыновьям, которые тоже были при этом с отцом, особенно старшему, было очень трудно. Он долго не мог спать, он долго не мог закрывать глаза, потому что эта картина стояла перед ним. Ну ладно, друзья, это небольшое отступление. Но Ибрагим у нас всегда любимчик у всех, у мамы, у меня, у братьев, у сестер, потому что действительно он был любимчиком отца, и не любить его мы бы уже не смогли. Так, Татьяна, уважаемая Лила, скажите, пожалуйста, тесто на кефире вы достаете из холодильника, как вы его храните? Спасибо большое заранее. Так, тесто в холодильнике желательно хранить без доступа воздуха. Дня 2-3, но не больше. Оно темнеет, если поступает к нему воздух, сода все-таки темнеет, но это не мешает. Перемесите его немножко, и все это проходит. Постарайтесь в какой-нибудь с плотной крышкой в емкость поставить просто в холодильник. Но, по-моему, Ира, вот сейчас она ее просто нет, она говорила, что даже замораживает. Я никогда не замораживала, нужно все-таки сделать эксперимент и заморозить это тесто, что с ним получается. Так, все, уже Ира, Леночка, не переживай, все, я уже забыла. Моего сына звать Ибрагим. Покойный дядя Ибрагим, 2 года как нет. Так, соболезную вам. Лейла, у тебя потрясающая сила воли, терпения, выдержки. Спасибо, Галя. Так, Белочка, я представляю, как вам больно говорить об этом, Лейла, вы лучше. Спасибо, ничего. Все проходит, друзья. Жанетта, всем всего хорошего. Чат получился душевный, да. Спасибо, девочки. Белочка, Жанетта, вам всего доброго. Спасибо за общение. Мы, наверное, тоже все сейчас попрощаемся. Действительно, уже свернем наш эфир. Огромное вам спасибо. Друзья, действительно, Лида, просто очень интересно слушать вас. Со мной очень много девочек какое-то время выходили на связь, которые потеряли тоже мужей. И просили совета, как это выдержать, как это вытерпеть. У каждого своя судьба, конечно, у каждого свой путь, каждому дать совет я, в принципе, не могу, но единственное, что по-любому какой-то выход дает Всевышний, это однозначно. Но чтобы так страшно не мучили мысли, нужно быть чем-то заниматься. Например, не все же могут переехать, да, вот потеряли мужа, хозяина дома, и взять и переехать полностью, вот как мы, не у всех получается. И поэтому для этого просто нужно заняться, пойти или на работу, или заниматься детьми, постоянно, чтобы мысли были не о том, что вот тебе плохо, что вот его нет, и ты не можешь ничего с этим справиться. Нужно быть занятым, чтобы и мысли были заняты, и ты сама физически была занята.
Просто на моем примере, действительно, да, хоть и тяжелый труд у меня был, но мне кажется, из-за этого я просто не сошла с ума. И уже взяла в себя в руки и жила ради детей. Мне даже какой-то комментарий написали, что я то ли грубо, ну как-то что я грубо отношусь к своим детям, потому что у меня была тяжелая жизнь. Ну, мне это смешно. Я со своими детьми, меня, если спросить, ну, спросите моих детей, наверное, они тоже скажут, что я настолько люблю своих детей, что без сомнения пойду на все ради них. И иду все эти 17 лет. И живу ради них. Конечно, вот такие вот комментарии, они не обижают, потому что они не могут меня обидеть, потому что я знаю, насколько я люблю своих детей. И дети это тоже, конечно, знают. И я знаю, насколько любят меня мои дети. Простите меня. Так, Галина, спасибо за эфир. Ирина, спасибо за эфир. Просто добрый вечер, Лейла, я поздно подключилась, а вы уже собираетесь расходиться. Пылочка, я не хочу прощаться. Так, Геракл, Лейла, желаю удачи вам в жизни, спасибо. Джамиля, Аллах дал док хастил, я сказала, спасибо, Джамиля. Белочка, Джамиля, ты такая умничка. Белочка написала Лейле на ее языке пожеланий, ты умничка. Спасибо. Джамиля у нас дагестанка, написала на ингушском, да. Татьяна Гера, остатки теста всегда храню в морозилке. Прекрасно сохраняется, это лучше, чем в холодильнике. Танечка, они не про пресное тесто. Пресное, да, в морозилке. Они про кефирное мое тесто. Так. Джамиля, я хочу быть такой мамой, как вы. Так, Валентина, спасибо за эфир, держитесь. Асия Валиева, Лейла, моя дорогая, плачу вместе с тобой. Дети, это наши крылья, которые поднимают нас и дают силы. Уважаемая Лейла, вы очень простая в общении, откровенная, современная и приятная женщина. С удовольствием дружу с вами через видеоэфиры. Спасибо. Спасибо большое, Тана. Все, я спокойна, девочки, просто ничего не пишите, я успокоюсь. Джемиля, Белочка, напиши Лейле такие слова, как только ты умеешь успокоить. Все, я спокойна. Я даже не знаю, зачем я затронула эту тему, конечно. Извините, что на эфир. Все нормально. Так, всем спокойной ночи. Лила, всего тебе и твоей семье хорошего, дай Господь мира, добра и терпения. Спасибо, Аллочка, большое. Огромное-огромное спасибо вам, девочки, всем. Просто я плаксивая. Я же говорю, дала слово, что если я затрону эту тему, не буду плакать, но не удержалась. Так. Так, не могу прочитать. Шодя или... Если я Исмаилова прочитала. Добрый вечер, Лила. Крепкого здоровья всей вашей большой дружной семье, особенно маме. Вы мудро отвечаете на вопросы. Мария Андреевна, большой привет из Ташкента. Оставайтесь все живы и здоровы. Спасибо большое. Куда ты дел Каспера? А его не видно будет все равно. Убери его со стола. Да так. Ой. Убери ее. Моську приним. Вот со своей моськой иди сюда. Как нет? Так, Геракл, такой мамой, как Лейла, 200% никто не потянет.
Татьяна, кефирный, дрожжевой, любой можно, да? Я не пробовала свою кефирную, я попробую все-таки. Джамиля, так станем крепким, как кефирное тесто в морозилке налила, да. Валентина, вы просто живой человек и ранимый. Да, может быть. Просто действительно выдержать можно многое. Я на своем примере говорю. Каспер пошел марафет навел, а вы его в эфир не пускаете. Это не Каспер, он пришел Моська. Так, друзья, здоровья вам и вашей семье. Салам маме. Спасибо большое. Спасибо вам огромное, друзья. Армари Лила, собаки были у вас? Да, у нас была огромная кавказская овчарка. Так, простите, что я шмыгаю носом. А? Интересно, где он сейчас? Да, мы только вчера про него вспоминали. Мы его отдали охранять, по-моему, лес продают. Мы с Ибрагимом вспоминали вчера. Интересно, жива она у нас, жив он у нас или нет. Ибрагим его. Ты же его назвал Балу или нет? Джабраил назвал его Балу. У нас тут как-то украли картошку, и мы завели собаку. Нам подарили щенка маленького. Такой был интересный, что... У нас почти все клички кошек и собак из мультиков. Хорошая собака была. У нас, в принципе, же не полагается держать собак, если она не нужна как бы для охраны чего-то. На тот момент она нам была нужна, потому что у нас не было заборов, у нас очень много украли картошки, еще не было огорожено ничего, и наш сосед нам подарил маленького щенка этого. Она выросла вот такую вот огромную собаку, но была очень хорошая, мы ее все любили. Мы ее не трогали, правда, только в перчатках, если что. Она нас всех любила безумно. Но мы потом уже, когда сделали забор, все, построились, нам пришлось ее уже отдать. Так, вот так вот. Наш Балу. Вообще-то надо будет действительно посмотреть, там ли он или нет. Так, Белочка Лела, мы по Ишке и Мухаммеду соскучились. Вчера у меня были. Они вот как раз сказали, что теракт. Приехали с садика без сменной одежды. А вы сами знаете, когда двор, они везде лазят, везде грязно же. Тем более после дождя здесь все перепачкались. Во-первых, перепачкались. Во-вторых, холодно, замерзли. Это было что-то вчера-то с ними. Джамиля, Ибрагим, ты на минуту хотя бы улыбнись нам, обними маму, мы от души ждем твоего появления в кадре. Джамиля, была Аишка очень похожа на Ибрагима, не находишь? А все говорят, что Аишка похожа на Ибрагима, когда мы маленькие. Ну иди сюда теперь, иди. Иди. Как ты можешь вот так вот стольким людям отказать? Истивал, можно подумать, если бы ты вообще не был в кадре. Давай, даже иди сюда. Не хочу. Иди сюда, пожалеешь. Ты пожалеешь, причем сильно. И ты это знаешь. Не хочу. Иди сюда. Истивахаться. Эх, это тебе. Вот именно. Просыпаться. Эх, это тебе сок хайгди хрдейт. Истива. Ты что, Подаваться. маленький, что ли? Да. Истива. Подама атлас. Вы же прифанди. Ну просто покажись рядом фиддис. С моськой. Мне же еще придется присесть. Ну, естественно. На. Тебя хоть видно? Да. Не нужен он мне. А тебя не видно в кадре? Подожди, видно. я еще не всё, появился. всё. Все? Посмотри в кадр. А тебе еще было велено меня обнять.
Не кошку, а меня. Велено. А ты не поздоровался. Я уже давно поздоровался. Ладно, не будем больше его мучить. Так. Просто, Лейла, расскажите, пожалуйста, какая у вас погода? У нас жара, спала, наслаждаемся прохладой. У нас тоже. 3 дня стояла холодная погода, 12, 13, 15 градусов тепла. Но сегодня было прям так солнышко, хорошо, тепло, градусов 20, наверное, 25. Было очень хорошо. Так. Вера Абилова, молодец, Ибрагим, Арлтан, молодец, Джигит, Лидия Басова, Ибрагим, Ингуши, смелые люди, лица не прячут. С днем рождения поздравляю. Так. Пылочка, береги свою маму, Ибрагим. Мария Мендиева, Ибрагим, очень скромный, узнаю своих братьев. Ара Мария, какой славный Ибрагим, счастье тебе, сынок. Валентина, настоящий мужчина, не любит на камеру. Вот он сейчас просто меня, чтобы меня не ослушаться, я же несколько раз попросила его поэтому, а так он вообще не любит попадать в кадр и просит, чтобы его не снимали. Так что он меня сегодня уважил, просто меня и вас. Юлия Дудрова, молодец, Ибрагим, с днем рождения, тебе счастья, крепкого здоровья, благополучия, успехов в учебе. Он обычно сидит и часто целует моську. Я захожу, и я говорю всегда, вот кошку ты целуешь, ты бы меня не поцеловал. Сейчас выдам тебя, да, Джигита? А он потом раз и меня целует. Почему и тебя бы поцеловал? Белочка, ты уважил свою маму, молодец. Ну все, наверное, друзья. Сегодня действительно был интересный эфир. Я вам всем благодарна. Руманият. Привет из Махачкалы, Дагестан. Спасибо, Руманият, что зашла. Ирина Носова, добрый вечер. Привет из Нижнего Новгорода. Я только хотела попрощаться. Джамиля, спасибо, Ибрагим, большое спасибо. Так, Любовь, Лейла, по слезам мы с тобой, сестры, у меня слезы тоже близко, часто глядя вас и Марию плачу. Геракл, да, если честно, хороших людей. Камера никогда не портит. Галина, доброй ночи всем. Армари, Ибрагим умеет танцевать лезгинку? Умеешь танцевать лезгинку? Так, чуть-чуть. Не очень. Белочка, Галина, спокойной ночи, родная. Я сама, наверное, только 2 раза в жизни танцевала лезгинку. Когда? Когда? До замужества. У нас, у ингушей, в принципе, после замужества не положено танцевать. Женщинам, я имею в виду. Ну, после замужества. Глупо сказала, да? Вот различие, между прочим, у чеченцев и ингушей. У чеченцев танцуют замужние женщины, а у нас крайне редко. Галина, с днем рождения, счастья, любви, удачи во всем, спасибо. Мария, доброй ночи, привет с Кавказских минеральных вод. Так, Валентина, спокойной ночи, Ибрагим, молодец, уважил маму. Так, Кокимар, привет из Молдовы. Какой у вас хороший сын, видно, что добрый и очень хороший хозяйка. Спасибо большое. Спасибо вам огромное. Вообще, друзья, по идее, да, у нас в ингушей менталитет такой, что, конечно, мальчики не проявляют как бы любовь и к маме, и к родителям, или еще что-то. У нас так тут небольшое отступление ради меня, ради вас. Но у нас огромная связь с моими детьми. Действительно. И тот комментарий сказанный мне был как-то немножко не по себе, что, ну, мне сын принес мороженое, и типа я не поблагодарила, не сказала спасибо.
И что я очень, как там было написано, то ли серьезно отношусь к своим детям, то ли из-за моей тяжелой жизни. Вы знаете, в принципе, по большому счету, я не считаю нужным говорить им спасибо, потому что они и так знают, что я им, если они мне что-то подарили, принесли или что-то делали, я им благодарна. Это не обязательно говорить, это видно и так. Поэтому, как-то так. В каждой семье заведено свое. Дай Аллах всем детям такую маму, как вы, Лила. Спасибо, Белочка. Ирина, Лила, спасибо тебе за то добро, что ты даришь нам. Здоровья огромного. Спасибо вам огромное. Спасибо, Ирочка. Люба, малого здоровья, счастья, ваш дом, рада видеть вас. Лила, вы счастливый человек с 50 тысячами подписчиками. Ибрагим, с днем рождения. Самое главное, здоровья желаю тебе. Спасибо, спасибо огромное. Так, Галина, спокойной ночи, вы воспитали достойных детей. Мария Медиева, Лила, счастья вашей семье, бистяхил. Спасибо большое, Мария. Да, действительно, друзья, я когда и садилась на эфир, сказала, что буду 2 часа в эфире. Как раз вот сейчас уже 2 часа. Как можно чаще буду появляться в эфире. Ну, чуть-чуть попозже, тем более, потому что сейчас просто осень, пора засолок, пора заготовок. Немножко не будет хватать времени, а потом чуть-чуть туда дальше к зиме. Наверное, будем почаще встречаться, если вам это интересно. Если что, извините меня, может быть, за мои слезы. Все получилось спонтанно, ничего не планируется у меня никогда. Так что вот, Валентина, у нас тоже не принято демонстрировать свои чувства. Вот, действительно, у нас как-то так. Есть же в семьях, вот, сели, поели, пообедали, и встают, говорят маме спасибо, да. У нас это делается крайне редко. Даже мы вчера Ибрагим поел и поблагодарил меня, мам, спасибо. Меня как-то это немножко, вот как-то, не знаю, может, это и неправильно, но у нас так немножко смутило, как бы, да. Я и так знаю, что они благодарны мне, и у нас так не заведено. У каждого свое. Скорее всего, должны говорить, да, но у нас так вот. Вот так вот у меня в семье. Может быть, это неправильно, но это моя семья, и так у нас это так. Иногда благодарят, иногда нет. Это не значит, что они не благодарны мне, и это не значит, что я не благодарна своим детям, если что-то там они сделали или еще что-то, чтобы им говорить спасибо. Как-то так, друзья. Так, кто-то новенький еще зашел. Эльмира, здравствуйте, тетя Лела, как ваше здоровье, как мама, девочки, сыновья, внуки, огромное вам спасибо, многому учусь у вас, я вас обожаю. Спасибо, Эльмира, у всех все хорошо, алхамдулилла, все нормально. Я надеюсь, и у вас все хорошо, как у вас. Так, Нина, Ибрагим, с днем рождения, всем спокойной ночи, а вам, тетя Лела, здоровья и благополучия. Спасибо огромное. Так, Разият, Ибрагим, это дорого стоит обнять, молодец. Асия Валиева, спокойной ночи, пойду спать, а то завтра усну на уроке, и ученики не получат знания. Лелочка, береги себя и для своих детей, ты умничка. Спасибо, спасибо, Асия, спасибо, девочки, всем, кто со мной был, девочки, мальчики, всем подписчикам. Валентина, главное, чтобы была любовь и уважение. Да, это самое главное. А, по-моему, любовь и уважение не обязательно выговаривать. Ее превосходно чувствуешь, ее превосходно видишь. Может быть, кому-то это лучше услышать, а мне это лучше, для меня это лучше почувствовать. Прочувствовать, что тебя любят, что тебя уважают, что тебя ценят. Я имею в виду в семье, да. Поэтому у меня в семье так. Мы высказываем
то, что мы любим, то, что мы уважаем друг друга, просто нашими поступками, нашим поведением, может быть, просто нашими отношениями. Это не обязательно прям говорить, это не обязательно обнимать, целовать маму или еще что-то. Я долгое время как-то была противницей, что даже меня вот мои дочки обнимают и целуют. В последнее время Мадина начала это делать и очень осторожно боялась, что получит от меня. Почему-то ей это стало нужно. Но если это нужно, я ей уже разрешаю. Пускай обнимает, пускай целует. Наверное, у каждого времени есть свое. Значит, хотят они этих обнимашек, да, пускай обнимают. Вот. Иногда я хочу там обнять, да, Ибрагима. Он мне иногда разрешает это делать. Вот как-то так, друзья. Взрослых, конечно, я уже не буду обнимать. Так, ну все. Да, у нас тоже не принято показывать свои чувства. В душе очень много всего, а наяву из-за моих слез нет. Ну и пусть, как можем, живем спокойной ночи. Вам люблю вас. Так, Люба, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Спасибо. Но, скорее всего, я обещала моей Иринке, хотя она и была у меня со мной в эфире долго, в выходные или в понедельник, когда у нее выходной, или в воскресенье, может быть. Если получится в воскресенье, точно не обещаю, в понедельник, наверное, потому что в субботу заказ, в субботу и на воскресенье заказ, в воскресенье буду уставшая и вряд ли смогу выйти в эфир, но в понедельник, наверное, выйду. А потом уже, как я сказала, мы будем с вами в эфире, если вам это надо, если вам интересно. Так что готовьте какие-то вопросы, чтобы у нас эфир был интересный заранее. Хорошая у тебя семья, дорогая, достойная, ты молодец. Спасибо, Армари пишет. Так, Валентина, Лейла, не расстраивайся, ты самая лучшая мама, дочь и бабушка. Спасибо, Валечка. Ну все, друзья, спокойной ночи вам всем. Всех благ вам. Еще раз огромное спасибо за то, что вы подписаны, за то, что вы со мной, за то, что вы пишете такие приятные, такие... Я даже не могу найти слова, эпитеты к этому, что иногда действительно, читая ваши комментарии, до мурашек мне бывает приятно, прям мурашки по коже проходят, что вот такое вот отношение вас ко мне, что я заслужила такую любовь огромного количества людей, это очень многого стоит. Еще раз вам огромное вам спасибо, я вам безмерно благодарна. Всем здоровья, счастья, любви, мирного неба. И как говорит всегда на своем канале Мария Андреевна, оставайтесь живы, здоровы. Ну вот как-то так. Спокойной ночи вам всем. Всех благ вам.